Ну вот, сделали такое приспособление, как бы из скрепки. Здесь высота этого зуба как бы около 5 миллиметров. Теперь попробуем с помощью этого, с Божьей помощью. Вставляем снова сюда, в прорезь, и второй штифт выходит. Второй штифт. О, Господу. Берем его, тоже чистый. Чистый. Без окислов. Хорошо. Слава Господу. Окислов нет. Нужно, соответственно, четвертое. Крышечку. Так. Третий. С конца. Делаем. Немножко высоковатый зуб у нас не проходит. Нужно укоротить его. Подрежем. Немножко не очень хорошо получилось. Я пробовал сейчас вот уже подрезанным вынимать, и одновременно сразу два выскочило. И я не заметил, из которого места, то есть. Но судя, если мы по ключу посмотрим, то этот более утопленный, значит он, то есть с конца он, это место, значит это он третий с конца, то есть от этой части он третий, значит этот менее, вот эта часть у него, так скажем, широкая, сама головка, да, это более широкая вот эта часть. Делаю вывод, что это из третий, это четвертый с конца. Ну, соответственно, мы ложим в коробочки свои. Третий, это четвертый. Да, можно в случае таких неприятностей определить по нарезке ключа. Чем больше выемка, тем, соответственно, шире эта часть, которая прилегает непосредственно к выемке ключа. Вот это вот самое последнее у нас еще там стоит. Я предполагаю, что она самая широкая это должна быть. Сколько здесь у нас самая глубокая ямочка. Ну, попробуем с Божьей помощью его последний вынуть штифт. Вставляем.
Последний у нас остался. Кстати, когда пробую вставлять ключ в положение, и нужно было видеть, какие штифты поднимаются и опускаются. Здесь не очень хорошо видно. То есть можно было видеть, ходят ли они в своей шахте или нет. Вот этот как бы последний он не ходит. Стоит на месте, не сдвигается. Те стороны свободны были. Может быть, из-за него, как раз из-за этого последнего, и сам весь замок и не функционирует. Попробуем его извлечь с Божьей помощью. Самый последний от этой части, от конца, да, и отсюда он первый. Цилиндр этот или штифт. Цепляем. Стараемся подцепить. Очень, если с этой стороны. Так. С этой стороны будет удобно для него. Вот он не двигается. Да, похоже в нем. Второе отверстие. Попадаем. Это двигается. Скрепка не очень удобно, она прогибается, гнется, а штифт сама не выталкивает. Так, ну ладно. Нужно еще подумать, Господь разумеет, наверное, как его вынуть. Далее. Так, но все-таки вот этот штифт двигается. Так, может, сейчас не очень будет. Когда вставляем ключ, видно, что он поднимается, но не опускается. Когда мы тут его отверточкой снова подталкиваем, снова опускается достаточно легко. Но, видимо, грязь ему не дает свободно выходить. Пробуем спрызнуть ВД-40 для замков. Может быть, ему поможет эта смазка. Будем пытаться снова его сюда вынуть. Должен выйти сейчас уже. Кажется, легко. Вот он. От скрепки поднимается. Поднимается и опускается. Но так высоко хотелось бы. Оп, все. Вышел. Вот он. Вышел. Опс. Да, он. Не знаю, выкислых или не выкислых. Но немножко такой грязноватый он.
Просто протереть его хорошенько, я думаю, и все будет хорошо. Так, ну вот, слава Господу, все 5 штук штифтов достали. Вынули. Теперь еще прочистить эти каналы, как-то, может быть, удастся. Так, ну, собственно, эта часть у нас уже должна сдвигаться, как бы. Эта часть, она должна туда уже двигаться, или ничто не держит. Штифты, вернее, ее не держат. Но она еще не двигается. Тоже грязь там. Что-то ее сдерживает, или окисло, или что. Сдвинься. Господь ее сдвинет. Рано или поздно. То есть она, вот эта часть у нас должна входить туда. Смотреть дальше, что ей мешает выйти. Пока мешает. Что ж, будем разбираться дальше с Божьей помощью. Смотрите, теперь она сдвигается ключом. Вставляем ключ. Надавливаем. И она сдвинулась. Слава Господу. Но не настолько, чтобы провернуться. А еще нужно проворачиваться же. Сколько? Не знаю, или нет. Или просто она в сцепление должна сходить. Да, она должна входить в сцепление с той частью. Потом проворачиваться. То есть она в сцепление уже будет входить. Так. Может быть, это уже та толщина, на которую она и должна выйти. Назад. И назад ходит. Вперед. Назад. Двигается. Все. Слава Господу. Хорошо видно, да? Да. Так, что у нас дальше предстоит? Будем смотреть. Еще один момент, как мне думается, вот эта пружинка вот стоит. Думается, возвращательная пружинка. Она должна эту часть, выдвигающуюся назад, возвращать, когда мы ключ вынимаем, когда мы ключ вставляем и двигаем вперед, происходит ее поворот этой пружинки. И когда мы ключ вынимаем назад, то, наверное, она должна возвращать эту часть в
возвращает из-за того, что, наверное, грязи много или, ну, как бы затруднен ход этого механизма. И, может быть, тут смазать надо больше. Пробуем еще раз брызнуть здесь. Здесь. В открытом положении. Там брызнуть. Хорошенько все смазалось. Разработать будет открываться. Он как бы не возвращается назад сама. И думается, что должна возвращаться. Ладно, будем дальше смотреть. Так, и все же еще вот думается, что это средняя часть. У нас она должна проворачиваться как-то в этой чашечке. Потому что когда мы ключ поворачиваем, эта чашечка, она на месте остается. Этот внутренний цилиндр сам, он немножко проворачивается, и то есть в этой чашечке он должен проворачиваться. Но сейчас она у нас зафиксирована, и, наверное, там какая-то грязь тоже. За это, может быть, окислы какие-то. Поэтому нам нужно ее снять каким-то образом. Ну и попробуем с Божьей помощью это сделать. Но перед тем, как снимать эту чашечку, я думаю попробовать запрызнуть не с маслом, а с таким средством вот по уходу за ванной комнатой. Оно, то есть, удаляет кальк от воды. И потому что у нас эта деталь, часть, она наружу стояла, и, возможно, здесь вода попадала, конечно, невозможно, а точно попадала, и, возможно, от нее какой-то кальк образовался, и поэтому теперь фиксировано и не двигается. Посмотрим, может быть, поможет с Божьей помощью. Вот она проникнет. Не знаю, может быть, здесь целесообразно спрызнуть. Подождать надо некоторое время. Минуту-две, может быть. Ну вот, пришлось соорудить такую конструкцию с Божьей помощью. То есть мы устанавливаем тиски. Наша задача снять эту чашечку, но чтобы края чашечки не помялись, и металл, пришлось сделать такое из ДВП пластинку. Мы ее так положим. А здесь снизу сделали с тонкого картона или бумаги
случае того, что если у нас упадет цилиндр, чтобы не на пол, не повредился, в этот улавливатель попал. Ставим, вещаем и будем, думаю, таким деревянным бруском, с помощью этого деревянного бруска и сначала пассатижи в качестве легкого инструмента. Нет маленького молотка, если не поможет, то уже молотком будем наносить удары. Слава Божию. Не идет. Кажется, сдвинулось чуть-чуть. Заметно, да? Щель там образовалась. Пошло. Так, что у нас там происходит? Кажется, ничего страшного. Будем продолжать. Ах, да. Не учел здесь. Выемка такая есть. Она больше этого диаметра. Надо под нее сделать еще вырез. Пока прервемся. Так, ну вот с помощью бокорезов и ножа удалось такую выемку сделать здесь. Теперь она у нас не будет упираться. Так. Этой части здесь немножко больше диаметр получается этого. Часть теперь она сюда входит у нас и должна беспрепятственно дальше пойти. Продолжаем наносить легкие удары. Идет. Вышла. Слава Господу. Вот оно кольцо у нас. Да, там много грязи. Видно он. Закальковано или другое калькой. На ржавчину какую-то похоже, но вообще понятно, что здесь. Так, и здесь. Получилась деталь. Угу. Хорошо. Теперь будем пробовать ее вставлять. Собственно, тут цилиндр полый. Что у нас из этого получится? Так, ну вот, насколько мне понятно, вот этот внутренний цилиндр,
Он должен вращаться внутри этого внешнего цилиндра, посредством вот этого привода приводить в движение эту пластину, которая здесь стоит. Он у нас уже закалькован там. Какие-то элементы от металла там появились. И попробуем сдвинуть его средством пассатижей. Здесь возьмемся, все можем двигаться. Двигается с трудом. В обе стороны. Да. Стал двигаться. Ну, там не очень грязно, скажем, видится. Хорошо. Пробуем этот внутренний поставить. Средством ключа его сдвинуть. О, проворачивается. Слава Господу. Обе стороны. Проворачивается. Хорошо. Слава Господу. Я думаю, там проблемы не будем. Смажем маленько, попрыскаем. Теперь у нас тут задача вот сильно грязная часть. Почистить ее тоже надо. Пробовать. Просто СВД 40 может быть. И еще непонятно, почему не возвращается. То есть этот механизм он должен возвращаться сам туда. Здесь стоит эта пружинка. Но так как мы сюда заводим до конца ключом, получается она двигается средством ключа. То стоит, становится пружинка в вертикальном положении абсолютно. Ей нужно, чтобы возвратиться, небольшой уклон сюда, она вертикальная. Вот это вот мне пока непонятно, и поэтому она не может вернуть. Потому что как бы, сила направлена вверх сейчас. Действие. И надо назад туда вернуться. Сейчас она под углом стоит, вернулась. Она должна самостоятельно возвращаться. С этим еще предстоит разобраться. С Божьей помощью. Слава Господу. Аминь. Ну, вот эта деталь у нас теперь разобрана после ее смазки. ВД-40 туда прямо покапал между этими двумя
двумя цилиндрами, потом крутил здесь, и она там свободно вышла. Цилиндра. Теперь здесь можно генеральную уборку сделать. Ну, тут, к счастью, окислов никаких больших нету. Такого калька нет. Все, слава Господу, достаточно чисто. Ну, просто тут грязь можно убрать лишнюю и смазать. И будет у нас хорошо, я думаю, здесь функционировать эта деталь. Ну, слава Господу, данный этап. Здесь пока еще не смотрел. Немножко отверточкой почистил. Здесь какая-то пружинка еще стоит. Вот она. И шарик. Непонятно их еще какое функциональное назначение. Причем это все пружинка, она как бы непонятно чем, такой смазкой что ли, как бы устаревшей, забита. Ну, как бы закостенелое такое все состояние. Не знаю, насколько это важно или не важно. Что не важно, можно оставить, конечно. Но здесь почистить, здесь как бы так ржавые такие места. Это, видимо, от этого колпачка все-таки не из алюминия, из ржавеющего, видимо, металла. Но и здесь тоже этот металл тоже поддается ржавчине. Ну, это, наверное, не столь важно. Почистим. Вот еще непонятно, почему не возвращается пружинка. Вот это как бы возвращательная, но она, когда, я уже говорил, вертикально встает и воздействие вверх, оказывается, она должна возвращать этот блок назад. Ну, посмотрим далее с Божьей помощью. Когда придет конец, придет начало, покажь от суеты, куда мне деться. Мое ты слышишь, Боже, соло сердце, то в радость, то полная печаль. Быть может, будет завтра день тяжелый, и сильным быть не хватит больше сил. Но я-то знаю, он давно простил, хотя бываю я душою полон. Улетай, сомнение птицей, улетай, я в любви и в надежде уверен, что мне эти земные потери, если ряд божественный край.